Папа, дедушка, Бога, Ой, еще поезд.
Я у мамы спрошу, если она разрешит, я маме позвоню. Как только как он дунул и руку вырывает, я говорю, я тебя не вижу, что
Иди. Мы вот сейчас, пока мы будем обуваться, как раз сидят и переоденутся. Сторону, отойди. А вон там становись, я тебе помогу. Ты же переоделся, надо бегать тоже переодеться. Надо дали красивое переодеться. Я тебя не задела. Да, ты же красивая одела, я красивая оденет. Мам, с собой здесь немало, да? Здесь даже немало рельсов делали, а много рельсов. Да, поднимай ножку. Сделаю кусочек. Видишь, застегивай нормально. И мама. Мама. Нет, мы не пойдем. Мы сейчас зайдем, мы пропустим, потом будем выходить. Дедуля зайдет, да?